Здравствуйте, уважаемые зрители, с вами Санктуариус. Извиняюсь, что были такие задержки. Я тут вообще-то пытался свой режим стабилизировать, но чего-то не вышло. Поэтому уже ночь глухая, мы только начинаем играть в ПОЕ. Зато с утра я погонял за еще одного тестового персонажа, проверил на деле скиллы, которые требуют 28 уровня. В общем, они не очень. Ну, это так, к слову. Главное, что все то, что у самого персонажа сейчас, оно подобрано, именно что очень. Поэтому... я там портал не открыл. Это надо через предыдущий будет возвращаться. Ну ладно. Ауры на месте, самоны тоже. Выход. Где должен был быть где-то здесь? Да, вот он. Пойма реки в первом такте было не подарок, как вы помните. Впрочем, основной вопрос, который меня сейчас беспокоит, это будет ли здесь эти сприганные. Просто дурного сказать не могу. Даже сприганные скелеты.
пока что не видно. А ходит какая-то мелочевка. Не более того. Поэтому не то чтобы здесь было легче, чем во втором акте, но субъективно ощущается так. Это тут тоже есть кому идеи как продамаживать. Так, между прочим, левел-ап. Что я хотел? Да, вот так я хотел сделать. Про мастеры в следующий раз подумаю. I cannot carry this. Так, чего? Вот так же это делается. Нормально. Вроде бы разобрались.
дальше никого особо серьезного я не вижу. Ну или это просто билд какой имбовый попался. О, привет, док. Добро пожаловать. Располагайся. Что-то я сегодня почти проспал, но Good tidings to you. все-таки совесть замучила. Понял, что надо идти. Time and tide wait for no man. Благо того раза ни ауры, ни самоны никуда не делись. Сейчас соображу. Куда мне дальше? В принципе, туда. Ну, конечно, локацию надо полностью исследовать. Мало ли чего тут еще попадется. Аниматрон. Увы и ах. Также минус голем походу. Ладно. Значит, есть щит, меч и шлем. Опять запоминаем, опять надо собирать. Вот такой вот геймплей.
I cannot carry this. Нет, нравится и так запредельно. Что там где? И... И давай. Аура — это интересно. Good tidings to you. Так, погодите-ка. Не то. Time and tide wait for no man. Вот. Как-то так. Так, игра явно громче меня. Ну, слушай, я ничего сегодня не менял. Обычно. Вот. Странная штуковина. Ну да ладно. А вот зачем-нибудь пригодится.
нормально. Это топ, там я уже был. Опа. Такие могут накладываться сильно. I cannot carry this. А это серьезный дебаф так-то. Точнее, серьезный модификатор, который может существенно усложнить жизнь. Good tidings to you. Time and tide wait for no man. Сущности апгрейдятся. Собираешь 3, отдаешь вендору, получаешь более прокачанную. Финальная версия сущности весьма сильна. Ну, до финальной еще идти. Живое, истинное Спасибо. Это здесь такая поговорка некроманта. Хотя, возможно, я опять чего-то не понял, так что восприимчивость и уязвимость — это разные вещи. I cannot carry this. Так, про камни мы уже читали.
Слушайте, я такими темпами буду проводить за продажей предметов едва ли не больше времени, чем в бою. Good tidings to you. Time and tide wait for no man. Ну да ладно. Место в клинике еще осталось. Могу себе позволить. А место в клинике 4 страницы, чтобы вы понимали. Так, точно всякое тут постороннее убежало. Can you hear it, Exile? Madness approaches. Активируем вот это, чтобы это ни было. Живем. Понятно. Понятно. Да, наверное, основная проблема здесь этой поймы реки в том, что группы мобов очень близко друг к другу. Сражаешься с одной, только начал маневрировать, еще кого-нибудь цепляешь. Кстати, на карте. Понятно.
справедливости ради, дроп в 6-м акте стал лучше. И ровно эти штуковины уже не по одной, а по 3 приходят. Все, разобрались. Куда дальше? Может быть сюда. Почти последним неисследованном закутке вот чего оказалось. А ларец-то, между прочим, топовый. Как бы особо ничего. Ну и здесь ничего. Куда недобиток взялся? Так, что там в чате? Угу, меня вырубает, посмотрю записи. Спокойной ночи, док. Так, шмотки не опознаю, потому что их все равно продавать. Уязвимости может быть много, вот проклятие 1. Оккультиста +1. Ветки ведьмы можно взять +1 проклятие и на некоторых шмотках. Разные так разные. Спасибо, буду знать.
судя по наличию крабов, мы уже где-то недалеко. Я так понимаю. Хотя, с другой стороны, это зараженные крабы, а значит мы все еще в владениях Люслаты, если я правильно запомнил, как ее зовут. Опять. Спанул одну группу, и они сразу же прут и прут. I cannot carry this. Снова. Так, у меня такое ощущение, будто мы тут сражаемся с боссом. Просто его еще не нашли. Но нет. Никаких боссов. Просто мобы так неудачно совпадают. Good tidings to you. Time and tide wait for no man.
Нормально. Живем. Тем более камни умения апаются. Что персонаж в целом становится сильнее. Ну и по идее он должен соответствовать тому, что тут на локациях обитает. I cannot carry this. Можно начать с такой перестановки. Вот. Погоди, Гвенен. Что тебя здесь не хватало? У меня тут, между прочим, мобы. Много. Портал. Значит, там, скорее всего, путь дальше.
Представьте, насколько tidings больше to you. времени еще заняла бы эта беготня в город с продажей. Ну как в город, в лагерь. Если бы я послушал Дока и Time and еще tide wait for no man. перед продажей шмотки опознавал. А? Так, ладно. Давайте посмотрим. Дополнительная броня, лечение, нами непокорности, плюс 1 к уклонению за вин бронину перчатка. Знамя непокорности маны требует 7%, это немного. Перчатка та еще тема. Так, у меня сейчас что там по... 217, то есть 5%. Это еще будет плюс 10. Что здесь есть вот такого реально полезного? Давайте вот так возьмем. Кстати. Вроде так. Теперь. Found something special for you here, local. Что
что расскажешь? Remnants of ancient civilizations abound on this continent. Apparently, some of the remnants still hold mysterious influences. It's a bit of a risk to destroy one and release its energies, but the reward could be worth it. Everything unearthed after a remnant is destroyed comes up a little different. Why don't you place an explosive device near that one over there? Let's see what happens. Remnants of ancient civilizations. Go well. Понятно. Good, that'll do it. Ну-ка. Это я не хочу взорвать. Good, that'll do it. Так, погоди. Place an explosive near the remnant. Я пытаюсь. Good, that'll do it. Ну, ты же видишь, что тут происходит. All placed. Shall we light it up? I should also mention, this might enrage the monsters. There you go, Exile. Destroying remnants is a risky endeavor, but you can clearly handle it. So it seems destroying ancient remnants alters anything we subsequently unearth, treasures and monsters both. It's a gamble, and you know I'm always up for that. So long as you're ready to handle the consequences with violence. If you see Tujin, tell him I sent you. I cannot carry this. Ну вот опять куча хлама на продажу. Good tidings to you. Time and tide wait for no man.
Так, а что там мигает? Задание выполнено. Нормально. А вот и пещера злобы. Да, в этот раз примерное количество локаций, которое было в 2 актах, они впихнули в 1. Надо же. The Brand King, his time has almost come. Then hope will be... I will be gone. Please, take the black flag. It once fluttered from the mast of the Black Crest, Wayland Roth's ship. Throw it into the flames of the beacon. It's your only chance of reaching me, of turning this tide. The king can't keep secrets like this from me any longer. It's just the way of things. Find me, please, before... Are you being led into a trap? А, это оказывается Живые. Вот оно что. Ну-ну. Черный флаг. Пусть слабаки в страхе держатся за причиндалы, пока мы размахиваем перед ними клинками. Воодушевляющий клич гнилозуба. Окейшки.
cannot carry this. Ладно. Good tidings to you. О, кстати, с Лилией можно поговорить. You've got the black flag from your grandfather's ship. Ah, the Black Crest were the most formidable ship to ever sail the seas. Yet now it's a hulk of rotted wood and bone, mouldering away in that forsaken graveyard. But why is it there? You don't think that Merva... Never. I wouldn't even think it. No Roth would ever fall victim to that tentacled sea hag. Wayland must be out there somewhere. Yeah, castaway, that's it. For now, you'll be off to safe passage to the Brine King's Reef, and there ain't no ship going to get you there faster than the Black Crest. So as the only Roth present in the Council's for right now, I hereby give you permission to burn that flag and the beacon. Might as well see if there's some truth in that old legend about it resurrecting the wrecks of Roth's past and other less notable vessels. Maybe when this is all done, I'll take the Black Crest for myself and sail out in search of me grandfather. He's too hardy an old barnacle to kill, so he'll be out there, somewhere. Time and tide wait for no man. Good tidings to you. Не все продал. Time and tide wait for no man. Ну а что? Было бы неплохо. Раз у нас тут вот такая жесть творится. Вместо текущей посудины Лилии восстановить вот этот корабль, пропитанный духом Левиафана. Звучит как отличная идея. Еще какая-то побочная область. Нормально, пойдем.
вроде бы уже читали. Хотя босс со свойством союзники не могут умереть. Это, конечно, жестко. I cannot carry this. А если так? Понятно. Все равно не можешь. How are you going? Продолжаем исследование. Звук на чем-нибудь наткнулся. Так, а если это маяк, там что было тогда? Понятно. Выглядит так, как будто тут еще чего-то интересное. Да, так оно и есть. Понять больше, что с этим интересным делать. Хотя, что ж понимать. Вычищать монстров, вот что делать.
Хотел бы я сказать, что здесь местечко неплохое, но нет. Не удалось им нарисовать красивые кораллы. Ну, все-таки резиденция в столице, на мой взгляд, была лучше. Curious. With the death of the last, go with courage. Интересно, там еще чего-то. Нет, просто тупик. Ладно, тогда возвращаемся к основному квесту. Так, о. Добро пожаловать к Бублс Вовка. Добро пожаловать в Дензал. Располагайтесь, устраивайтесь поудобнее. У нас тут 6-й акт. Но как-то так прокачался, что мобы сгорали быстро. Так. Меркуций, заклинаю тебя об одной услуге именем нашей былой дружбы. У меня есть своя лодчонка, но она годится только для ловли рыбы. Эта посудина не предназначена для вод, которые я должен направить. Друг мой, жена нуждается во мне. Я знаю, что это звучит безумно, но Ави похитили. Ее забрал сам морской царь. Я в страхе гоню мысли о том, что он хочет сделать ее одной из своих рыбьих жен, о которых говорится в старых сказках. Меркуций, я слышал, что в последние годы ты преуспеваешь в торговле. Но наверняка у тебя найдется лишнее судно. Позволь мне отплыть на нем и спасти жену, или хотя бы вернуть ее тело и похоронить на суше. Пока я читал текст, уехал далеко вперед, начинаем заново.
Прошу, помоги мне прогнать сумасшедшие мысли из головы. Каждую ночь я вижу во снах бледных и скользких существ, которые следуют за моей лодкой в толще темных вод. Я пытаюсь не смотреть на них, но все равно смотрю. Они глядят на меня в ответ глазами, полными тоски и печали. Меркуций, у рожденных в море не бывает таких глаз. Боже, помоги мне, это глаза Ады. Бенедикт из Галлона. У меня для тебя плохие новости, Беня. Не бывает в торговле таких вещей, как лишнее судно. Вот вообще не бывает. Хотя... Нет. Даже если судно подготовлено на списание, все равно его разбирают. С тем, чтобы добыть все, что только удастся. Ладно. Как-то так. Да, они определенно к шестому акту поменяли настройки
плотности монстров. Не было до этого такого, что пока сражаешься с одной пачкой, цепляешь еще две. Так, ну, кстати, это подлагивает. Ну, это так, в меру подлагивает. В конце концов, это интенсивные бои, куча спецэффектов, поэтому в этом ничего удивительного нет. I cannot carry this. Ладно, в этот раз мы, по крайней мере, довольно далеко прошли. Прежде чем опять инвентарь забился. Welcome. Кстати, с Таркли можно поговорить о черном флаге. If Nessa thinks you can use that old rag of a banner to rustle up a phantom ship, who am I to argue? I don't need to understand how she comes back to us, only that she can. Farewell. Хотя, если честно, я думал, он об этом больше знает. Да, здесь я намеренно вышел не через свой портал, потому что помнил, что там остался неисследованный кусок, и отсюда было ближе. Вот.
Какой же все-таки шестой акт огромный, а? I cannot carry this. Что ты можешь? Что ты мне рассказываешь? Ладно, теперь расслаблено, это разобьем. Опять. Good tidings to you. Yeah, I know the Brine King. What pirate doesn't? Drown me fair share of mutineers under the full moon. To keep the old king's slumber when storms threaten, you see. If he's been roused from the depths, it'd be nothing but ill tidings for those of us with air in our lungs. He'll be getting back to raping and eating us ocean-going folks soon enough, stealing wombs in which to spawn his slithering offspring. Aye, that blasphemy is out there somewhere right now, I'd wager. And to think there still be folks needing transport from Oriath. More commissions to be had. But a lecherous sea god, now, that complicates things. Можно все продал. Time and tide wait for no man. Пока что вроде нормально отжигаем. Хотя, если это маяк, куда те другие дороги? Надо еще проверить. Да, надо. Обязательно. Да, без этого никуда.
удалить. Золотой флакон это не. I cannot carry this. Вот как-то так втихаря. Следующий уровень уже образовался. Still working. Ну и давайте вот так. Как бы даже особо думать нечего. Вот. Игра только что присоединился или присоединилась. В любом случае, добро пожаловать. Располагайтесь. У нас тут, как видите, пока все спокойно. Легат Морковий, командующий храмовым флотом. Задание «Клинки океана». Срочный рапорт. Бойня в проливе Понтия. Нас отправили разбить пиратов морской гнили, но в дороге флот подвергся куда более страшному нападению. Уцелевшие моряки, особенно старые и полные предрассудков, величают чудовище морским царем. Видимо, речь идет о каком-то ложном морском башке, которого мы давно выморали из священных писаний. Но что бы это ни была за тварь, она огромна. Я лично ее наблюдал, хоть и в виде огромной тени. Что-то в этот раз текст особенно быстро прокручивается. В виде огромной тени глубоко в толще морских вод, прямо под килями наших кораблей. Большая часть наших судов уничтожена. Эта чудовищная громадина утянула их под воду. Мы могли разве что с ужасом смотреть на то, как волны окрашиваются в красный цвет. Сейчас остатки нашего флота находятся у маяка. Как раз поднимается свежий попутный ветер. Верховный жрец Аварий, поймите меня правильно. Я не из трусливых, но в подобном положении наше пребывание здесь не стоит свеч. Находиться в Понтии бессмысленно.
Мы ставим паруса и берем обратный курс на Ариад. Я могу лишь молиться о том, чтобы оторваться от этого морского страшилища. Да направит и защитит нас невинность, легат моркови. То есть я правильно понимаю, что здесь уже давно валяется обрывок послания, так что морской царь особенно никогда и не засыпал. Или это послание совсем свежее, уже с той поры, когда зверь был погиб, был убит. Так, и что за рецепт? Здоровье и мана. Так, покажи ее. Пустить на опыт. Давайте прогуляемся. Помогите читать. Почему статуи на меня разозлились, вообще непонятно. Им-то точно не положено никакого отношения иметь к морскому царю. Погодите. Что-то тут не так. Заправьте маяк горючим. Вы нашли маяк, но вначале вам нужно поставить его горючим. Для этого придвиньте горячий ящик с топливом в нужное место. Все это не может быть так просто. Поэтому враги будут спавниться прямо из воздуха. Ладно, ладно.
все. Ну-ка. Да ладно. А, вот он у тебя. So you're the shite that's gone and summoned me to the beacon, eh? Damn it all. Rules is rules, and now I'm bound to you. The legendary Whalem Roth, captain of the Black Crest, cursed to be the undead slave of some lowly outcast by the looks of it. You got an ass for a brain in a tick skull of yours? Of course I'll ferry you to the Brine King's bloody reef. I'd be wanting to discharge this accursed duty and get back to me afterlife. It's not right. Not natural being above water without a beating heart in me chest. So get yourself aboard and be quick about it. Don't think I'm going to be bawling and chaining after your sorry ass once our journey to the reef is done. И что, даже не будет изображения этого черного гребня? Мне интересно было, как легендарный корабль выглядит. Right, well on with it then. Go find yourself a salty sovereign to the throne. Fool's errand, if you ask me. Old Bryony will gut you like a fish, but at least with you dead in the water, I'll be free to get on with my own voyage. So off you go, matey. Lord of Salt and Scales, what we used to call him. They say when the gods got the boot from our lands, that monstrosity went to sleep down in the deep. Dreamed the kind of dreams that cause all sorts of guild abominations to rise up, to plague and hunt us for what he thinks we must have done to him. Was a time we got ordered to hunt them things near extinction, free the trade routes from old Bryony's tyranny. Even so, not a sailor worth his salt who won't sacrifice a lousy deckhand or two by light of the full moon just to keep that overgrown crab slumbering in the Oriathan trench. If he's risen again, bet your bloody ass we're all buggered. Такие дела. I cannot carry this. Значит, морской царь все-таки спал. А значит, What now? вот этот отчет, в котором говорится о битве с морским царем, был написан недавно. You've the deck of the mighty Black Crest under your feet, and old Whalem himself to man the helm. Well, I'll be a pirate's monkey, mate. You sure do know how to travel in style, Exile. Так, уровень монстров 50.
То есть я нормально раскачался. Хотя, возможно, будь билд плохим, мне бы это и не помогло. Что там со временем? Нормально, можем еще поиграть. Come on now, don't got all day. Вот эту игру проходить надо. Какие торгаши. Что ты там хочешь? The name's Tujin. You ought to do the dirty work while we do the digging. It's as good an alliance as any. Well, let's up to it. We're a proud people, but aren't they all? Difference is, we labour against the grim realities of life through the judicious application of bravery and courage. One's lineage carries an ongoing tally of renown and accomplishment. We do this not for ourselves, but for our children, should we one day have him. He's open. She's a distant cousin of mine, so I do what I can to protect her. Got some weird ideas about the world, though. Thinks belief can shape events. If it could, we wouldn't have been defeated during our last campaign. Watch your back. Так, ладно. Не хочу я взрывать реликты.
тут как бы ничего нет интересного. Хотя, ладно. Диковинные монеты. Можно отнести тут жену, чтобы обновить ассортимент продаваемых им товаров. I cannot carry this. Хотя погоди-ка. Aye. У него только покупать можно что-то. Продаваться только на заставе, да. Ну ладно. Still alive, are we? Stay sharp out there. Ну, конечно. Чем дальше, тем больше захламляется тайник. Теперь еще эти монеты. Выполняют ту же функцию, что и таранные кости. Надо же было двоих торговцев создать для экспедиции. Exile, you are a welcome moment. Survivor, you are well prepared for the end. This is a fine capture. Эйнар. You have been captured, beast. You will be a survivor, or you will be food.
так я все равно идти. Но если буду халтурить, то вскоре преимущество в уровнях потеряю. Но тем не менее. We will be best friends, Beast, until we slaughter you! That was a juicy one, Exile! Cannot carry this. That was a hunt you will not soon forget. You're welcome. Goodbye! Так, что тут по луту? Как обычно. Да, как обычно. Good tidings to you. Time and tide wait for no man. А, нет, просто заводь.
Допустим. Там кого-то нашли? Нет. Стало быть, показалось. Алтарь морского царя. О, хозяин соли и чешуи, слуги твои взывают к тебе. Славься, год. Безжизненный, но живой и дремлющий морской царь, мы возносим молитвы, чтобы сны твои длились вечно. О, великий, мы отдаем тебе душу этого человека. Пусть влачит он рабскую долю в граде праведном твоем. Окручиваем сначала, на этот раз постараемся читать без ошибок. В граде подводном твоем. Забери его жизнь, успокоив волны и наполнив моря рыбой. Горе моряку, если он не приносит тебе дары. Такому не место на груди океана, не станет он изгоем без жалования и капитанского чина. Не суди нас по недостойным, ведь в нас слуг своих сравни тем, что в соли и чешуе. Славься же год, славься вовеки. Да, такая вот молитва. Мы тебя, конечно, славим, но жертву приносим во имя того, чтобы ты так и оставался спящим. Ну что, посмотрим, как он выглядит. So strong, so dedicated. A man like you would never disappoint a lady in need. You're a gift, don't you see? A sumptuous feast for His Majesty on his wedding day. Really, we are both so touched by your generosity. Механика. Я об этом как-то что-то забываю регулярно.
Я так понял, чем меньше хп остается, тем Born хуже of вот это ocean's область. mire, and death washed clean of dark desire. I cannot carry this. Ну, погоди. Давай как-то попытаемся это сорганизовать. А, ладно. Все равно не выйдет. Так, амулет расплаты, око за око. Увеличение урона от ударов и состояний по ослепленным. Повышение шанса крита по ослепленным. Шанс ослепить врагов при нанесении крита. Накладываемое ослепление отражается на вас. Ослепление не влияет на радиус обзора. И лаконичнейшее описание. Око за око. Ладно. And thus the Lord of Salt and Scale sinks to feed the fishes that flit amongst the ruins of Soartha. Come and jest of his divine juices while they are all washed away. Так. А вот морской бог, несмотря на то, что он относительно быстро ушел, это старший. Итак. Вас нельзя оглушить, если за последние 2 секунды вы были оглушены или блокировали оглушающий удар. Ну ладно. May humanity flourish. За отсутствием альтернатив берем. Вот тут со всеми можно поговорить. I'd hoped for a chance to see Nessa again. Dreamed it like some poor bloody child believing in fairy tales. No, she's not one of us anymore. But at least she's not like Mervale either. Can't overlook a mercy like that. Who knows? Perhaps Nessa is better off this way. Not like this is much of a home to come back to anyway. Look, I know you did what you could. And for that, you'll always have my thanks. Farewell. Farewell. Clearly the old Brine King wasn't worth his salt. A fish out of water, if ever there was. But, I suppose, as someone wise once said, you can't teach a crab to walk straight. Too much? Yeah, be honest with you. All this fishy mirth is me just swimming around a tricky topic. Nessa. She's not coming back to us, is she? Can't say I'm surprised. What with everything she's been through, what she's become. I wish her all the happiness she can find out there in the sea. More than she could muster on this God's awful land of ours. The Black Crest. She lives again. And my granddaddy. Still can't believe Mervale did that to him. The bilesome bitch. At least his spirit roams free once again. Wonder if he'll come and visit his favourite granddaughter one more time. Anyways, with the Brine King gone, you've done a fine thing for us seafarers. The waters won't no longer pander to the whim of an overgrown, bloody crustacean. And damn me if I don't feel a stirring in me loins. It's
It's the ocean. Calling. Like a lust-starved lover. But for now, bugger it all. I'll be sticking about Lion Eye's watch until I get me a new ship. Don't feel sorry for me. With me womanly wiles as sharp as they are, I'll be having Tarkley help me pass the time. Time and tide wait for no man. Ну что сказать. Удачки. How did you? You're still breathing. Bloody barnacles on me arse. You, my new friend, are a legend of the high seas to behold. I tell you what, I've already done my bit getting you here, but if you're looking to sail onto Frisia, me and the Black Crest would be honored to take ya. Так, я не понял. Несса теперь что, сама ушла в глубины и собирается кем-то вроде богини становиться со временем? Ну а вот она совесть в процессе не потеряет. Hold on to your cockles, me hearty. The sea betwixt here and Frisia be the most ill-tempered there is. Here's hoping you've as much steel in your gizzard as you seem to in your heart. Cast off! А Фрекия это у нас где? What'll I do now? This here broken bridge speaks to me some. A fair place to rest me old bones for a bit. And tell you what, with all this sunlight and fresh air, I can feel the calling forth of the poetic muse beneath me trousers. Been a long time since I felt this here compass point in any direction. Now, speaking of navigations and the like, a long time ago, I had me a nice collection of riches stuffed away in a lockbox. Being the stupid ass that I am, I buried the thing one eve when I was high in me cups. God for the death of me remember where I... Except I knew it was near this broken bridge. The box has a silver locket in it. It holds the portrait of my late wife, Meredith. It's the last thing I have in this world to remember her by. If you happen across me lockbox. It's a bit of an embarrassing affair, truth be told. Thought I could return to the golden days, you know. Be a terror of the high seas like in me youth. Problem was, they'd all forgotten me. Those young blighters sailing about, they had no clue who I even were. Figured if I could complete another great feat, like slaying that sea bitch Mervale, maybe that'd earn me my respect back. Suppose I don't need to tell you, that girl is stronger than she looks. All it took were one slip of the old hands, and next I knew, the Black Crest were right against the coast, and I'm getting myself eaten alive by that hag. Think of the worst place ye can imagine. That's Pondium. Now think of the gods be damned best whorehouse you've ever had the pleasure of. That's Pondium. A pirate paradise full of bodies to stab, holes to fill, and devious liquor to imbibe. Brine rots control the whole island and make sure it lives up to the lowest of expectations. Can't imagine much has changed since I was there last. Still, it's a good place to swashbuckle. Them brine rods be a nasty bunch.
led by me very own flesh and blood, me baby sister Lucy. The rot mother, they call her now. Used to be that I were their leader, back when the brine rots were about one thing, and one thing only, raiding, pillaging, and plundering their scrawny black guts out. Old Lucy were me first mate, for years. But she got her whiff of the power that being captain could gain her, and mutineered me own sister. Dropped me on some deserted island off the coast of somewhere. The bitch. Took months to make it back to the mainland. That brine rot clan's been trouble ever since. Used to have some good old-fashioned pirate on 'em, and now... I know Lily be missing me something great, and it cuts me deep not to go visit the lass. Thing is, I reckon she should remember me as I was, not wretch at the sight of the spectre I be now. Let the legend live on in her mind, I say. But always keep your eyes on the horizon. Judging by that rather curious ship and its errant captain, I imagine you had rather an interesting voyage here. Now, Inquisitor Maligaro. We must have his soul. He has most certainly returned to his old haunt, yet his manifestations are like wisps on the wind. There one moment, gone the next. While I am familiar with the phantasmal trails and tributaries that filigree this reality, Maligaro's exact whereabouts eludes me. You should speak with these desperates who cling to this broken bridge, that young Templar scholar in particular. Their mundane knowledge must provide where my enlightened sapience cannot. There was a time before the beast, bathed in the shadows of lost memory, when men and women like you could ascend. Through rareness of quality and the adoration of their people, these few could reach out into the quickening mists of immortality and grasp the power of godhood. Mind you, transcendence is never easy. Like the pains of childbirth, it reeks of agony, tragedy, and sacrifice. The sacrifice most often being of one's humanity. That is simply the way of it. Those of us who seek the immortal throne live long enough to see us. Farewell. Ну, не знаю. Морской царь явно не выглядит так, что однажды был человеком. Вот вообще. Так, стоп, кстати, разрушенный мост. Это значит, что теперь знакомые по второму акту ребятки переселились туда, где раньше жил да был Крайтен, так что ли? You arrive. The great spirit spoke in my dreams, told me that darkness would again drown our lands, and you, Exile, would walk before the flood. But what is this? You are not alone. A shade, a memory, older even than... No, older than spirit? Fear grips my throat. I shake, but the spirit drapes a warming cloak upon my shoulders. This ancient ghost... My heart weeps for our old home, but what the spirit gives, we must embrace. The spirit, it claims who it needs to, when it needs to. There is no sense in sadness. I belong to no one but the spirit. I have no need for the sweet words and caresses of a ghost. Whalem, he makes me laugh, and he hears the voice of the spirit. Not in the same way I do. His spirit speaks of the great waters beyond this land. He pays heed to the spirit, and the spirit loves him for it. I do not. It is better to speak to the dead than no one at all. Whalem knows the spirit, but he will not know me. I watch Silk for many days,
scurrying to this old Val stone, scurrying to that old Val ruin, always muttering. He talked and talked and talked, yet I heard no one answer. The spirit warned that I should stay away from him. It pained me. Silk is my friend, yet I must listen to spirit. I go from Silk's side, and now he is gone from mine. I do not know where Silk go, but I see him in dreams. He is caught in great spider web that stretch into darkness. And that spider web, it is full of bones. More bones from more people than I ever see in my life. If you find Silk, please free him from the web. Don't let him become bones like the rest. Значит, есть надежда, что мы его не повстречаем в качестве босса, а повстречаем в качестве трупа. Хотя, может, повстречаем сначала в качестве босса, а потом выбьем дурь, и он придет в себя. Так, что там? О, Станислав, добро пожаловать. Приятного просмотра. Rayclast has changed. Once, I knew my place in this world. I knew my place within the spirit. Now, doorways have opened. Doorways I can neither see nor touch, but through which the spiritless ones pass all the same. The spiritless ones must be driven back. Their doors must be closed. May the Great Spirit guide you in your battles against these ancients that mean us nothing but ill. Be kind, if you can. Ah, yes. You do seem to have a penchant for presenting yourself when times are at their most perplexing. It would seem that our Almighty has forsaken us. False deities from ages past now rise and ravage, while our blessed innocence remains as silent as the stones at my feet. So much for Templar propaganda, eh? Well, I suppose if we are to fend for ourselves, then I should answer your troubling arrival with the relic that washed ashore and started all the chaos. It was covered in ancient Val inscriptions. The symbols were much weathered, making them challenging to translate. Yet I did my best. The inscriptions spoke of the god Ralakesh. If this object somehow housed the spirit of that many-faced monstrosity, then I fear we are all in danger. Ralakesh was renowned for his penchant for subjugation and control. Please, I urge you to destroy this god before his strength and dominance grow insurmountable. Nip this divine threat in the bud, as it were. Our poor friend, Grust, has likely become Ralakesh's avatar in this world. At least his recent behavior. Ну, Груст мне никогда не нравился. It started with a few mumblings in his slumber, then long forays into the wilds, searching for relics of a distinctly arachnid nature. I thought it a natural extension of Silk's eccentric persona at first. Then came the sleepless nights studying those relics, the fevered recitations in broken Valish, the strange 8-phase rituals. Then one night Silk gathered his collection and scuttled off it. A fascinating case that flies in the face of all that is natural. Whalem is undead for sure. Something we have in spades in Rayclast. But a sentient, reasonable ghost? Now that is rare indeed. When we talk, I feel as if I'm staring into the breach, witnessing that which man was not meant to know. I have theorized about what animates the pirate's essence, how he manages to manifest on this earth once again. I think I shall compile my observations and speculations into a book. Yes, Ralakesh, the god of many faces.
I read about this god when I looked after the museum in Theopolis. It said he was obsessed with governance, in particular the control of humanity through our base animal instincts. He ruled over the citizens of one unfortunate Val city. Alas, the name escapes me. Yet I do recall that his experiments brought his subjects to the brink of extinction, and that he was forced to enslave many a primitive Asmerian of the time so as to repopulate his domain. Fare you well. Что, нормальных никого не было? Я имею в виду, нормальные боги в мир не возвращались? Вот кроме греха. Только всякое отребье. Thank the gods. You're no saint, I can see that. Though, who am I to question what form divine providence comes in? I am the great Alva Valai, reliquarian extraordinaire. A seeker of mysteries, explorer of the unknown, lover of all things that glitter, and I need your help. The lost temple of Atsuata. Halls lined with finery, boxes stuffed with glimmering riches, and relics touched by insurmountable power. I believe the secret of its location lies in the Val City, which until very recently was submerged and completely unreachable. But with all that's going on, the city has risen from the depths and, well, it's still completely unreachable. It seems the only way to even get close is across the river, and the only crossing is overrun with bandits. I've a plan that could make both of us unbelievably wealthy, but perhaps one day. Bye. Turn your back for the barest moment and Rayclast bites you in the proverbial. I imagine that's how you're feeling upon visiting us this time. It's how I feel about now. I'm afraid that the Inquisitor's spirit has indeed returned to the Chamber of Sins. Yet while you won't encounter Meligaro by wandering his halls, I do perhaps know how you can find him. Whilst investigating the Fell Shrine, I learned of the existence of a map, forged by Meligaro from his own viscera. This map allowed him to transfer his spirit into another form of existence, an existential safe house to which he could retreat should death ever attempt to take him. Understanding the map's purpose, Vol tried to destroy it, to no avail, so he locked it away deep within the ruins of Freesia Cathedral. Find that map and place it upon the Reverie device in Meligaro's old laboratory, and when you step over that threshold, expect the very worst. Этот парень знает толк в обходных путях. Неудивительно, почему даже Малахай предупреждал дознавателя, чтобы он поменьше экспериментировал. I didn't think it possible for silk to grow any more peculiar, but then I've been wrong about so many things since coming to Rayclast that I shouldn't have been at all surprised. Still, it's interesting that his behavior of late has mirrored that of certain Templar zealots I had the dubious pleasure of meeting back in Theopolis. Like them, Silk appeared obsessed with finding answers to this reality in some ethereal realm of divinity. For my part, I prefer to keep faith in this world. The answers that come from beyond are seldom the ones we want. Значит, еще какая-то богиня-паучиха нас ждет, судя по мнению Зелена. My poor Groost, a kind man, a strong man. And now, I begged him not to meddle with that relic. It washed ashore after the earthquake, and Groost simply had to know whether it was a danger to us. To me. The unholy thing within that device. It possessed Groost, turned him into a monstrosity. We fled the village, and as I turned back, I saw he was killing them.
The stragglers, killing them all, even the children. My Grooster's dead. That thing that has stolen his body. Please, I'm aware that you and Groost had something of a commercial relationship prior to his accident. As is the Asmeri custom, Groost's few possessions have now passed to me. I'm by no means the warrior he was, yet I know my blades and bows well enough. At least it's something I can do to honor his memory, and to keep my mind off things. Так пока нас не было, Елена выйти замуж за Груста успела. Тихоря. Вот оно что. Теперь унаследовала его запасы трофеев. Don't get me wrong, I've witnessed many unsettling things in my lifetime, but a spectral corsair living next door to me? We reside in dark times indeed, when the living need share their quarters with the dead. Go with courage. Ну что, опять у нас 2:40 длится серия. Нормально так. Я думаю, 7-й акт мы уже будем начинать в следующий раз. Потому что победа над Морским Царем и переход в 7-й акт — это уже достаточно солидная логическая точка, чтобы серию закончить. Как обычно, запись стрима будет завтра выложена на ютубе. И продолжим мы уже в следующий раз. Так что до встречи на следующем стриме, уважаемые зрители. А эта серия завершена. Всем спасибо. Все свободны.